Так, всем привет. Добро пожаловать на третью часть, где мы как раз таки займемся созданием последних штрихов. Да? Мы сделаем ветер, мы сделаем симпатичный туман, мы сделаем домики, да, то есть я покажу, как выравнивать поверхность под домиками. Ну, естественно, загрузим парочку префабов, в особенности мостик, да, там два мостика у нас есть. Ну что ж, начнем. Начнем с первого, да, наверное, с ветра. У меня уже есть здесь установленный ветер. Как вы видите, у него даже есть специальные параметры, да, вот такие. Как его создать? Да очень просто. Правой кнопкой 3D объект, WindZone. Нажимаем, ну все, вот он есть. У него будет 1.1.0.5, 0.0.1. Лучше выставить те параметры, которые говорю я вам. Вот такие вот, да. Что они значат, узнаем прям таки в процессе. Поэтому свой новый я удаляю. Этот ветер у меня пока останется. Если вы вдруг запустите, и у вас, вот смотрите на нижнюю картинку, ничего не колышется, у меня, видите, все красиво двигается потихонечку, плавно. Это все потому, что в деревьях наш террейн, вот здесь открываем дерево, Edit, его настройки. Да, настройки дерева. Нужно установить Bend Factor на единичку. И нажать Apply. То же самое со всеми другими. Edit, единичка, Apply. Edit, единичка, Apply. И тут то же самое. У вас стоят нолики. То есть это то, как ветер будет воздействовать на наши деревья. Разумеется, когда мы запускаем Blay, мы можем спокойно поиграться с ветром и посмотреть, что будет дальше. Если мы крутим Main, деревья начнут, видите, качаться больше. Начинаем турбуленцию увеличивать. Они как будто бы начинают дергаться. То есть, ну, не очень хорошо. Это импульс. То, насколько они сильно будут раскачиваться. Это насколько они интенсивно будут раскачиваться. Поэтому установите такие параметры, которые есть у меня. 0.5, 0.1, 0.8, 0.5. И у вас будет, знаете, оптимально. От них уже отталкивайтесь. Мне такие легкие покачивания нравятся. Идем дальше. Дальше надо сделать туман. Это просто. Это делается во вкладке Lighting. Где ее достать? Windows. Ищем Rendering. Lighting. Или Ctrl-9. Нажимаем. Вот она здесь появляется. Ну, может где-нибудь вот так появиться. Там, или просто свободно. Ну, сделайся свободно, дружище. Вот как-то так. Она может появиться таким образом. Мы ее хватаем за душу и тащим куда-нибудь сюда, в инспектор. Нам нужна вкладка Environment, окружение. Надо найти клавиш, фог, да, туман, галочку поставить. Все, туман есть. Вот такой вот серый. Плотность его, она регулируется от 0, 0,1 и вот в этих пределах, да, на самом деле 0,2, видите, еще плотнее стал. 0,3 еще плотнее стал. Ну и, наверное, я хочу какой-нибудь сделать его голубоватым. Во, симпатичный. Но все-таки большой. Сделаем вот так, 0,01. И стало гораздо интересней. Давайте возьмем нашего игрока, плеера. Ну и куда-нибудь так повыше сейчас сделаем. Вот сюда. Ну подойди. Вот так все это видится. Можно сделать туман на самом деле еще меньше. 0,1. Ну, видите, маловато, конечно. Добавлю пятерочки. Это будет совсем легкий. На 8. Я думаю, на 8 будет, да? То есть такая вот приятная дымка сзади. Вы для хоррора можете, наоборот, сделать туман там погуще. Там и красным сделать. Так что и то подойдет. И небо какое-нибудь красное. Так что, вот. С этим мы разобрались. Небо есть. Трава есть. Ветер есть. Деревья есть. Теперь осталось нам добавить
ну, какие-то архитектуры. Идем дальше. Открываем наши ассеты. Так. Пишем Asset Store. Что-то мне открылось. Ну да бог с ним. Так, не надо сюда переводить. На английский обратно верни. И пишем, что нам нужен бридж. Бриджи. Да, мостик. Разумеется, бесплатно. Вот такой вот мостик нам подходит больше всего. Навесной. Весит мало. Качаем. Так. Открываем. Качаем. Импортируем. Устанавливаем. Открываем префабы. Вот он мост. Настраиваем его. Вот так, пошире. Подлиннее. Пока не переживаем за настройки вот этих вот дел всех. Мы настраиваем сейчас пока сами мосты. Так сказать, к террейну мы еще вернемся. Так, я переключаю с помощью клавиш W, E, R. Ну, QWERTY. Она переключает все наши инструменты. Так. И вот так. Тут еще шире. Вот примерно так. И есть. Все. А дальше нам нужно настроить, получается, больше внешний вид. Вот это перебор. Значит, вот такая вот высота. Все. Дальше открываем опять наш террейн. Инспектор. И повыше надо делать. С небольшой интенсивностью, очень небольшой. На единичку. Rise and Lower повышать. Приближаемся. И кликаем. У меня Smooth стоит, сглаживание. Кстати говоря, имейте в виду, да, что Smooth это сглаживание. Вот. Сейчас я добавлю побольше. Вот тебя я сглажу. Какой-то тут у нас ядреный холм. Вот такой вот теперь ты будешь. Мягкий и добрый. Ну, там тоже добавим мягкости. Smooth очень хороший инструмент. Так, нас интересует Rise and Lower. Маленькие значения вот такие. Вот так подняли. Поднимаем. Ну и чтобы было естественно. Летим в ту сторону. Смотрим. Да, не хватает. Добавляем. Тут не хватает вообще тоже земли. Наоборот, перебор. Шифтом лишнее убрали. Все. Здесь стоит и остался последний. Вот тут наоборот надо убирать. Шифтом лишнее убираем, опускаем. Землю, так сказать, до божьего уровня. Более-менее. Вот как-то так. Опа.
Тут чуть-чуть переборщил. Добавляем. Есть. Тут. Все хорошо. Ну, разве что вот здесь наращу. Отлично. Мы добавили переходы. У нас теперь есть мосты. Ну, мы хотим, конечно же, сделать какой-то интересный фэнтези-домик. Да? Открываем. Пишем Home. Конечно же, Free Assets. Ищем какие-нибудь интересные, красивые домики. Вот, Fantasy House. Bundle. Красивый фэнтези-домик. Беру. Именно он у нас и будет жить. Open in Unity. Загружаем. Импортируем. Импорт. Угу. У нас появился набор для создания красивого нашего такого особнячка. Смотрите, когда мы достаем, ну, разумеется, что наши дома будут, как бы это сказать, в землю впиваться. Мы хотим выровнять участок под нашу постройку. Вы могли бы подумать, что для этого надо использовать Smooth, но не совсем, да, потому что Smooth это про сглаживание, а нам нужно выравнивание. Есть более немного хитрый инструмент в Terrain. Открываем. Есть установка высоты Set Height. Не World нам нужен, а локальный. World он нам все опустит, да, до каких-то значений. Берем высоту, например, ну какую-нибудь, например, сейчас 9. Экспериментально. Мощно. Вот. То есть, значит, больше высота. Берем, ну, не 103, наверное, а 35. Видите? Во! Поднял. То есть, примерно такая высота. Но, наверное, все-таки не такая. Да, давайте сделаем ее 30. Нет, 30 мало. Значит, 33. Нет. 35. 35 подходит, но я считаю, что все-таки высоко. Значит, 34. Да. 34. То есть, с помощью вот такого, видите, все выравнивается, да? То есть, до высоты 34. Там можно подровнять. А даже вот здесь как раз таки можно сгладить. Выбираем Smooth. Нашего смурфика. И вот он что-то поднимает, что-то опускает. Так, ну побольше силу. Ага. Так, даже мы сейчас используем Rise and Lower. Послабее. А тут чутка поднимем. Чутка опустим. Вот тут сделаем поестественный переход. Тут слегка опустим. И даже сгладим. Smooth. То есть к этому времени вы уже умеете всем этим делом активно пользоваться, да, то есть чтобы не было вот таких мощных остриев. Здесь тоже добавим их, чтобы не было таких мощных перегибов. Ну, именно острых. Все, теперь у нас есть ровная площадка для нашего фэнтези-домика. Опускаем. Так. Отлично. Домик хорошо стоит. Надо будет еще подвинуть его чуть-чуть. Так.
Наверное, все-таки вход у него находится там, где... Откуда мы приходим. Вот отсюда. Достанем колодец. Звучит странно, но допускай. У нас же есть колодец здесь. Угу. Можно достать несколько камушков. Слегка их увеличить. Поставить их еще в другие места. Угу. Так. Вот так. Я дублирую все. Да. Здесь будет каменный валун. И вот там. Вот такая вот у нас картина выходит. Все, теперь мы можем открыть, посмотреть, как все выглядит со стороны нашего игрока. Ну что ж, по-моему, симпатично. Сейчас подлетим к нашему домику. Посмотрим на домик. Выбираем нашего игрока, плеера. Нажимаем Ctrl-Shift-F. Так, слегка приподнимем его. Ну и наклоним его вот так вот, что ли. Да? Вот таким образом он может смотреть у нас на горы, любоваться пейзажем. Оттуда он пришел. Сюда он зашел. Ну, а в остальном вам уже надо это все будет дело самостоятельно настраивать. Так что пробуйте, дерзайте. Есть тут еще и грибочки можно понасадить. Грибочки и цветочки можно использовать точно так же, как растения в нашем террене. Да? Добавлять сюда и также рассаживать очень быстро. Ну, а что касается пристани, ну, то это уже надо выставлять как префабы. Да? Опа. Вот так. Увеличим. И вот так вот подгоним. Угу. Вот такие дела. Вот такая вот у нас получилась небольшая пристань для, может быть, будущей лодочки. На этом все. Удачи. И если что, пишите комментарии или на занятии, мы с вами увидимся. Пока-пока.